Вышли на мороз. Подышать свежим воздухом. Федя увидел телефон, все сразу встал. Мерзнут они там, если рассказывают то, что у меня там в минус 30 кто-то, не знаю, у меня вот десятка, 10 до 14 еще, да, полетело. Я их выпустил чуть-чуть размяться. Тут сидят целый день. Иди, Федька, походи пока. Давай. Вот так вот. Ну, зима. Куда деваться-то?